Или вот такой костер, еле как. Денис сейчас поймал уклейку, такую вот. У меня удочка на дне стоит, сейчас будем проверять иконочки. Что они там поналовили. Потом перебурим все вот сюда, их поставим. Вот так, а потом на середину. Ну, если время хватит нам. Вот так вот. Рыбачим. Вот наш улов пока что. Костер трещит, шумит.